Меня зовут Галина Гринина, я служу в церкви Мона города Синыша на русском языке. Я уже служу некоторое время в этой церкви и изучаю Слово Божие и стараюсь практиковать Слово Божие. В моей жизни недавно случилось такое, можно сказать, несчастье с моим свекром. У него, у него уже был один случай с что у него был инсульт. И состояние здоровья его немного было слабое. И в мае этого года, перед служением, перед тем, как идти на служение, мне позвонила свекровь и сказала, что с моим свекром происходит что-то такое ужасное, непонятное. И они вызвали, там был мой муж, <как> они вызвали скорую помощь, и Сказали, что его нужно, что с ним что-то такое случилось. Э, невероятно, ему очень плохо, и нужно его вести срочно в больницу. Я испугалась, думала, что опять вторично повторился инсульт. И я позвонила пастырю. Это было уже переслужение. Пастор была в церкви. И сказала, что такое случилось с моим свекром. Она мне сказала, чтобы я пришла в церковь, и чтобы мы все вместе помолились за него. Когда... Мы сделали эту молитву после того, как я пришла в церковь. Пастор э, Ирина, она помолилась, э, связала всех бесов, духов немощи, высвободила моего свекра из-под власти всякой, всякого духа немощи и я приняла это освобождение, приняла это исцеление для моего свекра. Потом я сразу же поехала в госпиталь. Когда я приехала, к моему удивлению, мой свекр был уже совершенно здоров. Когда врачи подходили, проверяли его, просматривали, не нашли никакой болезни в нем и отправили сразу же домой его. И такое чудесное исцеление, чудесное освобождение здоровья моего свекра случилось в этот день.